Профессиональная армия даст самое главное. Мы сохраним жизни людей. Мы не будем выставлять молодых, неподготовленных людей, которые там 15-20 дней готовят. Они совершенно не готовы к тому, что происходит сегодня на востоке Украины. Очень слышу много и читаю. Сегодня очень принято, знаете, давать советы армии. Причем Часто не эксперты даже, люди, которые в армии близко э, не служили, не находились, но все говорят, как воевать. Мне кажется, что вот это меньше всего необходимо для поддержки нашей армии. Сегодня, я считаю, и общество, и политики должны поставить одну очень важную задачу, которую должна выполнять армия. Это Война должна проходить так, чтобы минимально погибали и солдаты, и мирное население. Все остальное военные знают лучше, чем кто бы то ни было.